Мной заполнялась баночка за баночкой, соответственно, произошла некая систематизация. Я понял, каких именно позиций мне не хватает, и постепенно начал их докупать. И уже сейчас мои банки в выдвижном ящике стали смотреться гораздо более собраннее и понятнее. То есть при проектировании я просто открывал ящик, смотрел на наклейки и под какие-то определенные размеры там у себя в проекте закладывал детали.